Всем доброго времени суток. Сегодня хочу вам показать еще один тип костра. Называется он очень просто длинный костер. У меня уже все для этого готово. Мой костер типа вигвам прогорел и рассыпался. Пока угли не остыли, давайте будем собирать так называемый длинный костер. Вот так выглядит длинный костер. Этот костер сооружается или в траншее, или между двумя длинными параллельными бревнами. Главное, чтобы бревна не были сухими. Но в данном случае я рубить не стал живое деревце. Я нашел и так сырые бревна. В зимнем лесу с сырыми бревнами проблем никогда не бывает. Так вот, значит, эти бревна кладутся на два поленца, которые вот мы видим под ними, такие маленькие. Делается это для улучшения вентиляции. И бревна, само собой, должны быть толстыми. То есть, чем толще, тем дольше такой костер будет гореть. Между бревнами, если это лето, кладется хворост и поджигается. Затем веточки покрупнее, то есть чтобы получились угольки между ними. И дальше уже угли потихонечку растапливают, так сказать, разжигают эти сырые бревна по бокам. В данном случае я делал костер типа вигвам, а потом уже из него собрал вот этот костер длинный. Вот он начинает разгораться. Естественно, в моем случае никакого хвороста я туда не клал. Я просто положил угли и недогоревшие части костра между двумя большими этими толстыми бревнами. И сразу получил длинный костер. Вот так костер выглядит сбоку. Видны угли внизу и просвет для вентиляции. Горит костер. А справа от него стоит отражатель. Отражатель делается следующим образом. Ставится вот такая вот рогатина. В нее вставляется палка. Получается такой треугольник. И с другой стороны то же самое. И здесь выкладывается такая вот стенка из палок. Все это делается, но на небольшом расстоянии от костра, чтобы тепло отражалось в данном случае
вот в ту сторону. То есть от костра вот в ту сторону. Вот таким способом это выглядит. То есть в данном случае тепло сейчас отражается, если смотреть в кадр, в правую сторону. То есть предполагается, что в той стороне расположено укрытие, где человек спит, я не знаю, просто сидит, и тепло распространяется в ту сторону. Вот такой простой отражатель. Их можно несколько ставить, то есть можно поставить еще здесь отражатель и сконцентрировать еще больше тепла в правой стороне от костра. Как видно, сделать это достаточно просто. То есть можно не пилить, не рубить, а просто даже наломать этих палок и сделать отражатели. Тем самым экономя тепло, которое в данном случае рассеивается в стороны и не приносит нам пользы. Давайте я вам покажу с другого ракурса, как это выглядит. Вот костер, видно, горит. И с правой стороны отражатель стоит. То есть вот как это выглядит непосредственно с земли. Такая вот стенка. Ну вот вид с другой стороны. Надеюсь, вам было интересно. Увидимся на канале. Всем удачи!